Вот и добрался до своего места, до своей стоянки. Ну, такой стоянки, чисто так, иногда прохожу. Второй выход в лес, уже вечереет, я решил сюда прийти, посидеть у костра, попробовать развести надью. Как видите, по моему лицу, я немного обморозил лицо, оно такое все красное. Из-за мороза, так как у нас сейчас минус 15, ночью опускается до минус 20, вот они, февральские мороза. А вот такая вот погода, снег по-прежнему лежит, мороз еще плюс. Очень круто в лесу, но ветер, из-за ветра прям мороз очень слышен. Ощущается, прям даже больше ощущается, как может минус 20, такое ощущение. Вот, ладно, короче, все, вон оно, мое место, я немного расположился. Ну как расположился, просто рюкзак скинул. Вот здесь я буду разводить костер. Вот, пойду сейчас нарежу бровен. Попилю каких тут вот хвойных деревьев, потому что вот такие вот они вообще не будут гореть, вот такие именно. Вон оно, солнышко пробивается через лес, лучи солнца пробиваются. А тем временем у нас такая вот красота. Короче, вот как видите, два бревна я отрезал, отпилил. Одно вот это вот. Вот это, конечно, темнеет, качество не очень, но немного понятно. Вот это лешина, короче, по-моему. А вот это, которая поперек лежит, это уже елка. И тут такой ландшафт, тут раньше было болото. То есть, видите, деревья растут на кочках. Вот. И получается, те, которые стоячие, сухие деревья, они вот такого вот габарита, вот как вот это вот. А именно сухих прям деревьев тут не особо много. А вот эта была, она повалена, она лежала, ну не полностью в снегу, но все-таки она немного сыровата. Посмотрим, разведу, не разведу. И получается так, то что тяжело тут такие бревна нормально найти. Вот как видите, вон какая сухая елка, но все-таки она очень большая. Ну, короче, деревьев тут сухих, таких вот, такого плана, калибра, очень мало. Все, короче, еще сейчас нарежу немного, напилю дров и уже буду разводить, так как уже вон солнышко, скоро будет темнеть. Фу, мороз прям за щеки берется, ох, чувствую, ночью будет у нас очень холодно. Ну, да ладно. Вот приблизительно я начал уже обустраивать. Вот это, которое наверху бревно стоит, это по сути просто заготовка. Ну, я потом положу сосновое, точнее еловое бревно, и будет гореть ого-го как. А пока вот так вот, красота.
Ну вот, моя Надья еще горит. Я уже поставил чай. Точнее, кружку с водой. Вон она горит как хорошо. Вот, немного развалилась. Ветер. Вон, смотрите, даже луна. Но ее не видно почти. Но я думаю, вы увидели. Вот так он горит хорошо. Вообще отлично. Костер сегодня удался очень хороший. Ой, хорошее завершение дня у меня сегодня будет. Желаю всем такое завершение дня. Не сидите дома. Мир прекрасен. Ходите в леса, в горы. Да, вообще, ходите на прогулки, в поля, куда угодно. Вот. Чтобы вот так вот наслаждаться. Вон, там небольшая палка упала, которую я подлаживал. Вон как горит хорошо, так прям, эх, красота. Друзья, я не знаю, как там с автофокусом, точнее вообще с фокусом. Но самое главное, я надеюсь, что меня видно хотя бы. Чай я еще не доделал. Так, где мой пакетик? Вот он. Так, пакетик кидаем. Где мой сахар? Сахар где-то в рюкзаке. Я даже не знаю, видно там, не видно меня, но вроде по картинке немного должно быть видно, хотя бы чуть-чуть. Ну да ладно, суть не в этом, суть в том, что я разговариваю. Так, чай, сахара насыпем. О, да, горячо. Так. Фонарик там немного освещает. Надо еще сахара. Так как кружка у меня большая. Реально, что-то горячо. Вот угли тут прям, я не знаю, что угодно можно запечь. Тут такие угли прям очень большие, от них жар такой вообще идет, ого-го какой. Прям вообще целое пекло. Как в печи прям. Они такие яркие-яркие, блин. О, отличный чаек. Пускай стынет. У меня где-то еще есть печенье. Вот оно. Ну, я его на рюкзак положу. Так. Так, темнота. Фонарик светит. Ну вот, моя Надья уже перегорела почти. Попил чай и вообще прям душе теплее стало. Ну, суть такова, то что я уже понял, как их разводить. Короче, вообще нормально так Надья получилась сегодня. Конечно, она не прям во весь мой рост, но сначала она была небольшой, потом я ее немного увеличил. И прям вот так вот. Вон, сумка моя висит. Ну все, качество очень плохим стало. Все, наверное, прощаюсь. Всем пока. До новых встреч. Скоро увидимся.